Всем огромный приветик! Я очень рада, что вы заглянули ко мне в гости. Начинаем с вами новый влог. Я уже соскучилась по вам. Давно не снимала, не брала камеру в руки. Были на то причины. Я подругу провожала навсегда, она улетала. У меня как-то особо, знаете, не было настроения что-то снимать. Плюс погода непонятная, то солнце, то дождь. Тоже продуктивности не особо много было, когда погода не очень. Ее вообще нет, когда солнышко, стараешься больше гулять, выводить ребенка на прогулку, поэтому тоже не всегда есть время на съемку, но я вернулась, постараюсь войти, так скажем, в этот режим и почаще вам снимать, почаще выкладывать видюшки. У нас утро, я делаю завтрак, у меня дома муж, Ева, правда, еще спит, поэтому мы завтракать с мужем будем вдвоем. На завтрак пожарила яичницу с репчатым луком и сделала овощной салатик. Вот такой вкусный, легкий и полезный завтрак у нас получился. Ну и, конечно, как же без кофейка. Муж любит кофе с молоком, я люблю чисто черный кофе, поэтому налила нам тоже кофеек, и мы будем завтракать. Егорчика мы уже покормили, он там бегает, а мы быстренько позавтракаем и будем заниматься делами. Меня просили сделать обзор холодильника нашего, и если я правильно поняла, именно содержимое, да, то, что находится в холодильнике, или все-таки вас интересует модель холодильника, фирма и так далее. Просто мне пришло уведомление о комментарии, я прочитала его, но когда начала открывать, оно не открывалось. Видимо, YouTube то ли в спам отправил, то ли удалил. В общем, я не могу даже написать человеку, спросить, потому что этого комментария нет под видео. Но если я правильно поняла, то вас интересует именно содержимое холодильника. Так что давайте покажу, что у нас есть в холодильнике. Вот такой у нас. Мы недавно сделали закупку, поэтому он, в принципе, у нас достаточно полный. Обычно у нас немножко все поскромнее выглядит. Здесь у нас, в общем, хранится там остатки еды, батон. Тоже в холодильнике храним, либо я убираю в морозилку, либо нарезаю так на кусочки, либо уже покупаем нарезанный и в морозилке хранится. Он так дольше, и достаешь, он вкусненький потом, как будто только-только приготовленный. Дальше у нас здесь йогурты и пудинг. Вот, кстати, пудинг такой не пробовала никогда, карамельный. Может, вкусненький, не знаю. Дальше баночка горошка, кукуруза, тушенка говяжья. Холодильник пищит, требует его закрыть. Так, томатная паста, потом кабачки ваджики вот такие взяли. И так захотелось икры, взяла икру кабачковую. Также здесь творожный сыр. Дальше здесь у нас остатки рыбы копченой, творожок, там тоже еда, здесь сыр, косичка, чеча, яйца, арбузик, здесь тоже пельмешки варили, положили туда, там укроп немножечко. Здесь у нас овощи хранятся, свекла, морковь, лук, где-то там лук, чеснок. Здесь у нас получается сладкий перчик болгарский, зеленый, красный, капуста, огурцы и там помидорки внизу. Так, здесь у нас получается вверху стоит горчица, эти пюрешки Егорчика. Так, что здесь? Лекарства такие, которые должны храниться в холодильнике. Здесь тоже лекарства стоят. Здесь стоит не молоко овсяное, такое сметана, плавленый сырок, обычный сыр. И здесь немножко всяких соусов, кетчупов. Здесь 2 джема, кетчуп, майонез, соус терияки, бальзамический соус,
Потом вот такой вот какой-то кетчуп, сгущенка, сливки, кефир, молоко. Вот, собственно, все содержимое. Дальше у нас морозилка. Из морозилки я достала только мясо. У нас там размораживается курица, эти ребрышки свиные. Я буду разделывать это все, в общем, готовить. Здесь у нас свинина, здесь филе индейки, грудка. Дальше у нас какие-то тоже остатки мяса, говядина. Здесь какие-то заготовки, тоже остатки. Овощи, брокколи, кабачок, там тыква. Места у нас очень мало, поэтому товарного соседства мы не придерживаемся. Здесь у нас рыбка. Вот к рыбке я стараюсь ничего не класть, ни овощи, ничего другого, потому что она достаточно, ну такая, да, запах у нее впитывается, в общем, быстро. Так, здесь я просто разделывала рыбку, мужа угостили горбушей, 5 хвостов. Я 2 хвоста разделала на стейки, плюс молоки вытащила тоже, вкусные, жарить их. И рыбку просто распотрошила, почистила ее и планирую потом сделать, засолить, сделать малосольную рыбку. Так, и последний ящик. Здесь у нас немного овощей, такие заморозка, и брусника. Не буду полностью доставать, там под низом находится брусничка в таких вот контейнерах. Вот, собственно, и все содержимое нашего холодильника. Хотелось бы, конечно, побольше места для заморозки, но у нас он небольшой такой холодильничек, и морозилка, соответственно, тоже маленькая. И куда же без мотивации, у меня сегодня по плану в первую очередь глажка. Накопилось постельное белье, немного одежды, поэтому это нужно все погладить. Я не глажу после каждой сушки белья, я накапливаю определенное количество и потом выделяю на это время. Сейчас я могу спокойно перегладить все, что накопилось, пока муж занимается с Егорчиком. Ева уже проснулась, завтракает, поэтому я могу спокойно погладить, посмотреть любимых своих блогеров или какой-то сериал, что, собственно, я сейчас и делаю. Немножко отвлекаюсь на видео на YouTube и параллельно глажу. Так скажем, совмещаю приятное с полезным. Пока глажу, расскажу вам немножко про Егорчика, про его лечение от стафилококка. Как вы помните, обнаружили у него стафилококк, назначали нам бактериофаг, он нам, к сожалению, не помог, поэтому назначили антибиотик Супракс, мы его уже пропили в течение 5 дней, и затем сказали пить живые бактерии, бифидум бактерин. Сейчас нам осталось буквально несколько дней до конца лечения, и затем будем сдавать повторный посев. Посмотрим, что покажут результаты анализов. Надеюсь, что антибиотик помог, убил эту инфекцию, но по состоянию щечки, вы знаете, незаметно, что, конечно, помог, потому что щека не проходит, она то спадает, то опять воспаляется. Поэтому, возможно, антибиотик не помог, может, будут назначать более сильный антибиотик. Ну, в общем, посмотрим, что там покажет результаты анализов. А мы вчера ходили в Спортмастер, сделали небольшую покупочку одежды с обувью. Сейчас покажу вам, что мы купили. И также мне пришел заказ с H&M. Давайте, наверное, покажу сначала то, что мне пришло с H&M, а потом уже перейдем к Спортмастеру. Первое, это вот такие шорты. Они немножко удлиненные, то есть не совсем коротенькие. И я их буду возвращать, потому что
на меня они сели не очень хорошо. Размер 40. Возможно, надо было взять просто поменьше размер, но все-таки они меня как-то увеличивают. Я и так не худенькая, а они меня делают еще больше. Тяжелее низ становится. А вообще шорты очень классные. Так, и стоили они 1199 рублей. Это уже со скидочкой. А так они стоили 1599. Но буду возвращать, к сожалению. Я уже заказала другие себе. Так, и вот такая вот футболка. Обычная базовая футболочка. Она с такой широкой проймой. Она очень тоненькая, но в принципе не просвечивает. Она такая прям оверсайз, классная, мне понравилась. Размер я заказала S, да, по-моему, S, и футболка стоила 299 рублей, а так она стоила 599. И последнее, что заказала с H&M, это вот такое платье вязаное. Классное платьюшко. Такое легенькое, но струящееся. Здесь по бокам разрезы. Возможно, вставлю вам с примеркой кусочек. Покажу, как оно смотрится. Но платье прям шикарное. Заказывала я его в размере S тоже. И стоило оно 699 рублей, а так стоило 1599. Вот такие покупки с H&M. И давайте теперь посмотрим, что мы заказали. Ой, купили в Спортмастере. Так, это мужу. Шортики вот такие. В Спортмастере сейчас скидки. Ну, у них очень часто скидки проходят. Так, получается, смотрите, была цена какая. И купили мы за 1349 рублей. Классные шорты. Бермуды такие, да. И купим еще такие в другом цвете. Очень понравились. Они на муже классно сидят. Так, дальше. Это футболочка ему. Тоже, по-моему, 48 размер, как и шорты. Вот такая вот. Так, вот цена. И получается 50% скидка. Классная футболочка, качественная, здоровская. Дальше это футболка моя. Я себе купила. И Ева купила такую же, только поменьше. Тоже со скидкой купили. Черная футболка. Видите, размер какой большой. Но я люблю оверсайз. И она, в принципе, хорошо сидит. Как и должна сидеть футболка оверсайз. Свободненько. Классная футболочка тоже. Качество замечательное. Все ровненько, аккуратно. Так. Вот Евина. Получается, Ева себе такую же купила. Только уже в 40 размере. Да, по-моему, в 40. Да. Вот размер 40. Дальше муж купил себе сумку вот такую поясную. Это уже без скидки 1600, ну, грубо говоря, да. Классная сумочка такая. Он давно хотел. Я, кстати, себе тоже заказала с Валберес сумку. Так, что здесь у нас? Здесь у нас обувь для Евы, по-моему. Еще носочки купили. Я себе взяла беленькие, стоили они 249 рублей. Ева серые. И у них была акция. Покупаешь 2 упаковочки, и 3 идет в подарок. И мужу взяли вот такие черные. Цена одна, одинаковая. Еве купили вот такие сандалики открытые. Это вообще, по-моему, мальчиковая серия, так скажем, сандалий. Но
Ну, в принципе, они достаточно универсальные, такие унисекс. Мне кажется, вообще разницы нет, что девчонки, что пацану. Хорошие такие, легенькие, и стоили они недорого. Вот их цена, вообще копейки. 1139 рублей. Так что супер. Даже если они за месяц с ними что-то случится, не жалко будет выбросить. Так, дальше это мужу кроссовки. Они такие текстильные, он в них полетит, сказал. Вот такие кроссовочки. Тоже были со скидкой, по-моему. Да, вот 2249 рублей они со скидкой, получается, вышли. Так, и что у нас тут еще? И еще футболка для мужа. Вот такая. Симпатичная тоже, с кармашком. Так, ну тоже, по-моему, Аня чуть подороже она обошлась. 674 рубля. Так что немножко приоделись. У нас идут еще заказы с Валберес. Тоже там заказали обувь, одежду. Ну, в основном я себе заказала. Ну, в общем, как придет, обязательно вам покажу, что пришло. У меня тем временем постирались кухонные полотенчики, накопилось их достаточно много грязных, поэтому нужно было срочно их уже постирать. Чистеньких осталось совсем немного. Я сейчас их развешу и приступлю к сухой уборке в комнатах. Хочу пропылесосить везде, кроме туалета и ванной комнаты. Сейчас пылесошу в Евиной комнате. Ева ушла гулять, поэтому я, так скажем, пользуясь случаем, пылесошу у нее, а так обычно она это делает. И затем приступлю уже к сухой уборке в кухне и в коридоре. В зале я тоже буду пылесосить, но не буду вам показывать, так как там находится муж с Егором, а муж у меня не хочет показываться в камере, поэтому я, конечно же, уважаю его желание и снимать там не буду. И осталось мне пропылесосить только в коридоре. Мне тут активно помогает Егорчик, как видите. Он раньше боялся пылесоса, даже плакал, но в последнее время стал подходить к нему, щупать, трогать, интересоваться. Поэтому надеюсь, что этот страх у него прошел. Ну, собственно, на этом моя мотивация будет окончена. Видео мое подходит к концу. Я надеюсь, что оно вам понравилось, что вы досмотрели его до конца. Поддержите меня, пожалуйста, пальчиком вверх, пишите комментарии, я с удовольствием на них отвечу. Ну а мы на этом с вами прощаемся. Всем до скорой встречи, пока-пока, обнимаю. Биби? Как машина едет? Как машина едет? Биби. Да? Биби.